Я был научен, что Господь существует. С детства мать была верующая. Значит, нашей семье, как можно сказать, все вернулись с войны. Я разговаривал с этими, со всеми ветеранами. Они говорили, иди с Богом, и больше никто тебя не может спасти. Значит, что бы ни происходило, любой операции, любое дело, любое э, наше вот понимание, мы должны... Молитвы прошением, стоять часами и вести разговор с нашим Господом. Я был в детстве об этом научен. Ну и вот однажды, когда я уже очутился, как говорится, я не знаю, какие взять свидетельства. Сейчас бы подумаю, Господь, передай те свидетельства, которые нам сегодня нужны именно в этом зале. Я, наверное, возьму свидетельство то, когда я был кинутый, ну, как я Богу когда-то говорил ставить меня на какую-то должность. У меня, как говорится, я не учился, но мне Господь назначал, как сказать, был звание прапорщика, а дошел до должности майора, был назначен начальником ты. Но на этот раз я был назначен начальником вещевой службы. И когда было развертывание специального завода, значит война у нас гремела в Афганистане полным ходом. Я это была в Литве в учебном центре. И при сдаче имущества я охорочу. Когда-то, может, расскажу вам детально, потому что мы торопимся. При сдаче имущества у меня не хватило 750 пар сапог. Большое количество имущества. Но их нету, не знаю кто. Начальник склада сказал, что вы дайте вот по 30 копеек я приму. Но их нет денег, у меня и 30 копеек за каждую пару. Большое количество просто ну там 290, тут 300 штук полотенцев, это большая сумма. Ну, он говорит тогда. Ну, в общем, я об этом никому не говорил, а вел тайну, как мать научила, как герой наш 13-й армии, здесь мой его брат, брали город Ровно, -го, 2 февраля 44 -го года, 10-й наш Карельский полк, остался здесь 50% на вашем кладбище, на нашем, можно сказать так, и они свечили мне, что всегда, чтобы не коснилось, не говорить никому, а если у тебя тот, с кем связок не отменен и не занят. Это есть Бог. Я тайно, это меня радует. Я ему скажу. Я иду три часа ночи, я это все сокращу. Три часа ночи разговариваю с Богом около дерева. Как он меня учил. Дерево, иди, как ты скажи ему. И я говорю, Боже, Боже, завтра мне подгоняет машину, и мне нечем загрузить. Кто мне даст сапоги? Где мне их найти? Что делать? Я не могу опозориться перед командиром. Вы знаете, как это самое? Я так вел армию, так приподнял. И сейчас, сейчас такое падение. Я не мог ему вчера. Ну что? Я иду, разговариваю с Богом. Бог дает понимание двигаться по направлению колючей проволоки. Ну так ведет. Я себя раз стал проверять, как будто это сон. Часовые должны минные склады стоят, часовых нет. Либо мы их не видим, я их не вижу, они. Я вижу, просматриваю полы, минные склады. Он меня подводит дальше по колючей проволоки. Вот такой громадный замок. Он открытый, печати нет. Я как открываю, свет светит. Значит, громадная вот такая куча сапог. Как бы Вот такая за чудо. Я, значит, это с радостью беру эти сапоги. Несу на колючую проволоку, посмотреть по свет. Часовых нигде нет. Не мог понять, Господь, что это сон? Тебя проверяют полностью. Значит, что делает Господь? Я молюсь, что делать? Дюмала, это по-фински. Что мне делать? Бери смелее, я тебе дам силы нести от собой к себе. Помните, мое это... Потом мне выяснилось, что это значит учебный центр призывали партизан и вот эти сапоги партизан это переводе на наш ваш, ваш язык это будет резервисты на обслуживание техники призываются и 25 суток носят и сапоги путь укидают чтобы не дают их а их дают на переобработку чтобы обработать и становится нормально чтобы гривка нет я эти сапоги такой силой господь дает да занес к тебе за полчаса 700 фарм Радостью я шесть часов чищу их, я крема у меня был готовый, я чищу их, командир приходит, я бы тебе дал людей, а я так с радостью, ну товарищ полковник, я это самое вроде как, ну зарядочка, понимаешь, ну машину что тогда подгоняем, Смотри, какая куча сапог у тебя появилась, вот такое свечи я вам рассказываю, ну второе возьму, наверное, и собаки я знал, это было хорошо. Потом все эти не смотрите, как делает Господь. Я снова второе сутки стою в молитве, три часа как наученный. Отец себе как же с простынями? Это ты мне сдал. В простыни, полотенце, тело греет, 60 пар, это будет машина хамасного. снова. Он говорит так, он дает, а то здесь, мы, может, уже мы все верующие с вами, мы знаем, как любой мир нас учил, нашу правитель, как говорится, нашего библейного института, он учил, что человек турбует, и а Бог ему выполнит. Турбуйтесь, и любое задание будет сделано. Потом я слышал многих верующих, если что в молитве попросите, и это и скажете, скажите, вернитесь. А выхода не остается. Мне сейчас снова залет. Вы? И знаете, что делать? Господь дает команду. Получить срочно путевку. Я быстро получил. Машину не брать. Машину не брал прибыл туда на сдачу имущества. Десантские войска. Стоят 100 тысяч на армии десанта у нас. я там в очереди стою тоже. Мне выписали документы на сдачу, я все оформил. Командир части, полковник, идемте вашу машину смотреть. Вот это номер. И я иду впереди его. С таким боевым настроением будем искать машину, которого не будет. Нет. Я рево право машину искать, наш полковник. Машины нет. Ну я уже другой нашел. Ой, я успокоился, слава Богу. этот кордон я пошел, вон росписи везде поставили. Теперь иду до этой прекрасной, такая, ну, складовщицы, или начальник склада. очереди снова стоим перед обедом. Я молюсь, как не прекращаю, до нашего Создателя, который наш всемогущий Бог, и все им стоит на небе, на земле и преисподне. Я его вспоминаю, этих ветеранов, которые наши, которые учили. Как же тут теперь с этими. И молю, молю, и стою я в очереди. Уже все прошли перед обедом ваши документы. Я даю, она расписалась, все расписалась. Вы выгрузили. Вот здесь мне застыло. Я говорю, вы представляете, нету чего сдавать. Она говорит, хорошо, видите, идет начальник, как дела. Срочно скажите, что вы уже вчера выгрузили. Срочно скажите им, вот он идет, быстро. Но ну, вы еще знали. Я говорю, да. Ну, могли порвать. И вот она, вот это имущество было принято у меня. Вот таким образом Господь меня спас с этой вечевой Я вам постараюсь рассказать еще один, одно свидетельство, если у нас есть. есть. Нет, нет, нет да. Ну ладно, давайте тогда свидетельство мы будем рассказывать, Андрей, знаете, тогда. Наш главный командующий нашей церкви, просвитер Андрей, расскажет, когда нам... Вы знаете, любовь, радость, мир, долготерпение, смирение, кротость, воздержание и милосердие вера в Господа нашего Иисуса Христа, чтобы мы все проблемы Ему вызывали, потому что Он есть Тот, который создал небо и землю, и на